Да, тут такой прям теплый лес. Не подморозило его, Саша говорит, совсем. Но это чувствуется здесь прям тепло. Ветер где-то гуляет там под кронами деревьев. А Ровненький такой. здесь А это кто? тепло. А это кто? А где? Покажи. Ой, вообще спрятался такой малыш. Он какой там. Рядом. Ага. Подосиновое такое место. Вот он, малышок. Точно.